І бути разом, і бути разом навколо Твоєго Слова, і прославляти Тебе. Мало таких днів у нашому житті, Господь. І ми щиро тобі дякуємо за можливість бути в числі тих, кого ти знайшов, кого ти прийняв, кому ти даєш спасіння. Слава тобі, Господь, за те, що ти знайшов нас, за те, що ти, Господи, бажаєш кожну людину в цьому світі спасти. Господь, зараз маємо бажання говорити. Про те, яким має бути служіння для тебе, яким хочеш ти бачити нас, дай, Господи, нам Духа Твого, Святого, дай нам мудрості, дай нам мудрі, розумні, добрі серця, щоб ми все, що будемо говорити, і що будемо робити, і слухати, щоб все було на Твою славу, щоб ім'я Твоє на цій землі було прославлене, а особливо у нашому житті. Благослови, Господи, цей час, який плануємо разом провести, хай все буде для Твоєї слави. для славы Спасителя нашего Иисуса Христа. А за все будь прославлен в и нашим. Аминь. Дорогие друзья, еще раз вас приветствую. И еще одна возможность э, чего-то научиться, что-то понять для себя, для своего спасения, для своего служения, для своей общины, для своей церкви, для своей семьи. И Бог дает нам возможность это делать и дает нам прекрасное время, которое может люди когда-то не имели, может сегодня не все имеют возможность иметь такое время, как мы сегодня имеем. С чего бы хотел начать? Хочу всем вам напомнить, вы это прекрасно знаете, что когда-то Иисус Христос пришел на землю, пришел к своему народу. И внутри Его народа организовал церковь потому что не все приняли Христа. А те, которые приняли Христа, они начали называться именем Христа, то есть христиане, которым именем сегодня и мы с вами называемся. И вы помните и знаете, что Иисус Христос не просто нас оставил, и не просто так пришел, чтобы прийти, уйти, и, и ты остался здесь с именем христианин, и ты ничего не должен делать, и ты можешь делать, что хочешь, как хочешь. Ну и так далее. Я скажу так. Мы сегодня с вами, каждый христианин, ты и я, и каждый, кто называет себя христианином, он должен вести в мир свет Иисуса Христа. И каждый христианин должен представлять интересы Иисуса Христа на этой земле. То есть какие интересы отстаивал Иисус Христос, какие идеи проповедовал Иисус Христос, какие... Моральные, духовные принципы были в Иисуса Христа, такие же, как говорит апостол Павел, чувствования, они должны быть и в Тебе. Они должны быть в Тебе такие, как в Иисусе Христе. И ты сегодня представитель Иисуса Христа на земле. Церковь сегодня это тело Иисуса Христа, духовное тело Иисуса Христа на земле. То есть, оно не может делать что-то иное, что не делал Иисус Христос. Поэтому мы сегодня не будем обсуждать один вопрос, вы уже поняли, какой мы будем говорить о прославлении. Христиане сегодня очень много разных вопросов обсуждают. Ну, самых разных, которые касаются служения, спасения, развития церкви, семьи, брака, развода и, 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 и чего хочешь. Наш сегодняшний разговор будет направлен на прославление, на музыку. Как это делать? Что с этим делать? Как оно должно быть? Мы выслушали э, лекцию э, брата Ярослава. Благодарны ему за то, что он нам показал. Хотя я думаю, что он открыл, ну, может, процентов 30 из того, что написано. И об этом можно говорить, говорить и говорить, и приводить много-много-много фактов. Как это нужно делать, как это делали, как это было организовано, на каком уровне. Я скажу так, мы развиваемся в этом вопросе. Именно в этом вопросе и еще многих других мы сегодня об этом говорим. Мы в этом вопросе хотим развиваться, хотим учиться, хотим воспитывать наших детей, чтобы они пели, чтобы они играли, чтобы это колесо, закру... колесо прославления, чтобы оно закрутилось, чтобы оно не останавливалось. Я, может, дополню брата Ярослава, он сказал, что инструменты музыкальные появились там, 19, 18, 19 век, 20 конкретно. В церкви, да. Мое мнение, что эти музыканты, эти музыканты и музыкальные орудия, они пропали вследствие, вследствие гонений, которые были на церковь. Потому что церковь... Знаете, написано, если она была в изгнании была, в пустыне была, то есть во вредище было, если так написано. И написано есть так, что они были в пещерах, в ущельях, сожигаемы, убиваемы, гонимы. И помните, даже уже самое начало христианства, церковь молится за апостола Петра, который в темнице, и у них закрыта дверь. Это было это было такое время. можем э, об этом говорить. Эм, каждый из вас имеет сказать, имеет право сказать свою мысль, свое мнение, как ты видишь, что надо делать, куда надо, надо развиваться, в каком плане, в каком направлении, на чем надо играть, на чем не надо играть, как это надо делать. Но еще раз напоминаю, мы христиане, мы читаем Слово Божие. И мы говорим на основании Слова Божьего. Это хотим слышать. Этого хотим учить. Учиться из Слова Божьего. Поэтому ласкаво просим, милости просим. Велком или как хотите. Рады будем слышать ваши мысли, пожелания. Что нам делать? Как делать? Как сделать лучше? Нас интересует взгляд постороннего человека со стороны. Вот что ты увидел? Что ты думаешь? Вот конкретно о прославлении, о музыке. Твое мнение. Добрый день. А, ты знаешь, я первое, что хотел бы сказать, что я точно знаю, что всегда послал Бог. А, еще сказал по поводу а, того, что ну, как -то я человек. Как посторонний, на самом деле я себя так не чувствую. Я извиняюсь, спасибо. Так так. Хорошо. По поводу того, что я увидел и с чем соприкоснулся, я, наверное, увидел самое главное, это я услышал и увидел прославление Бога. И увидел это через музыку, через молитвы и через слово. И вот я еще думаю. Когда мы а, обсуждаем вопрос о том, что все должно быть развитие, и вот... Прозвучала мысль о том, что Слово Божие нужно нести, и это должно быть в развитии, должно быть хорошо, здорово, убедительно. А я думаю, что музыка ⁇ один из самых мощнейших, просто мощнейших. Когда я думаю, почему это действительно так, я задумываюсь о том, почему я лично пришел в музыку, и выбрал для себя эту профессию. Просто так получилось, что человек не может только через текст, только через слово выразить себя, где чего-то очень серьезно не хватает, и один из инструментов, которым ты пользуешься для того, чтобы донести свои мысли, как, как удивительно, мысли, это музыка, хотя это бы, на музыкальных инструментах донести мысли не так просто, потому что у них нет способности произносить слова, но есть один самый мощный инструмент, который мы с вами еще не обсуждали, это человек. Пожалуй, когда он пойдет, он превращается сам в инструмент, он и является. И поэтому, когда мы говорим, на каких музыкальных инструментах человек должен играть, главный инструмент — это он сам. И поэтому я думаю, что мы тут с вами за эти несколько дней услышали огромное количество самых разнообразных инструментов и абсолютно неповторимых. А, пожалуй, наверное, это основная главная мысль. А что касается музыки, как таковое развития в ней? Знаете, о чем еще думаю? Я думаю, что когда человек начинает сочинять песни, начинает учить, и когда вот это идет из его души, меньше всего думает он, на каких инструментах он будет это исполнять, в каком стиле это уже должно быть. Я думаю, что ощущение внутренней правды, честности и искренности да, — это ну вот главный тех, который наиболее важен. И жанр песни, в котором сейчас существует а, то забрание которого мы находимся да, конференция это очень точно жанр с моей точки зрения потому что мы все собравшись вместе можем эту песню можно, можно вопрос ты пишешь песни, да? да вот ты пишешь песни ты играешь на пианино вчера мы имели возможность видеть какова твоя цель вот ты собираешь публику да организовываешь концерт подобно что-то что мы сделали какова цель чего ты хочешь? Что хочешь добиться музыкой, пением, песней? Какова цель музыки? Сегодня прозвучала очень интересная мысль о том, что музыка нас преследует везде и просто Практически везде, куда не заходишь, в магазин, торговый центр, в ресторан, в кафе, везде, в машине, тебя, в общем-то, преследует музыка. Поэтому получается, что с одной стороны ее слишком много, это очень большая опасность для современного мира, ну, Но также, в принципе, открытое информационное пространство. И поэтому, как ни странно, значимость каждого звука, каждого слова и каждой песни, которую мы несем в этот мир, как ни странно, увеличивается, потому что у нас есть возможность донести до мира то самое главное, сокровенное. И, пожалуй, это ответ на твой вопрос, потому что, наверное, когда я думаю о том, почему я это делаю, я хочу поделиться своим видением, своим пониманием добра, своим пониманием честности, своим пониманием любви своим пониманием счастья. И э, очень хочется это поделиться. Спасибо. Но я в свою очередь хотел бы сказать то, что я, например, чувствую, когда мы поем. Я не могу передать, и я не знаю, как это происходит. Но то, что ты чувствуешь, когда ты поешь, или когда ты слушаешь музыку, я не знаю, откуда берутся эти чувства. Я не знаю, откуда берутся слезы на глазах. И откуда берется это вдохновение? Но это не такое вдохновение, которое когда ты слушаешь проповедь, или когда ты сделал доброе дело, или когда ты услышал слово какое-то. Это не то, это нечто иное. Музыка имеет иное воздействие на наш разум, на наш дух, и она имеет свою силу. Как вы думаете, в каком направлении в церкви, мы говорим о церкви, не забывайте, сегодня нужно развиваться в музыке? Я думаю, нужно максимально развиваться профессионально, это делать, потому что мы христианство, христианская сторона мира нуждается в профессиональном прославлении Бога, но максимально искренне. Я могу сказать только то, что мир сегодня современный, и в головах многой молодежи церковь это до сих пор старые здания в стиле 19 века, монотонные проповеди, игра на органе. И молодежь это отталкивает. И поэтому наша цель, наверное, во всем, в слове, в музыке особенно, показать церковь новую, что она не стоит на месте, что она такая же, новую со временем, что она может и сегодня вам, современным, с вашими гаджетами, с вашим информационным пространством, вам предложить э, Бога, тоже такого же развитого и старого, который сегодня вам может предложить нечто, что сделает вас счастливым. Я считаю, что музыку нужно использовать, как личного учителя, который учит формировать в человеке христианскую личность. Пожелание вам, находящимся здесь, или в общем пожелание всей церкви, находящейся и в России, Нам и... В Что я хочу сказать, дорогие друзья. Я не был в Закарпатье лет пять четыре года точно. И в чем я увидел разницу, какой было раньше было служение, и какой сейчас. Я присутствовал на таком мероприятии, как сейчас, да, лет пять назад. И сейчас, что я увидел, очень большая разница. Как уже вот передо мной девочка сказала, профессионализм. И я это увидел, что уровень у вас в данном случае немного вырос. А как вы думаете, почему? Он вырос потому, что братья и сестры, находящиеся здесь, они хотят прославить Господа, это в первую очередь. И хотят это сделать от чистого сердца. И еще это зависит от того, что эти молодые люди, во-первых, они играют на инструментах и поют, Каждую субботу. Да, да. Каждую субботу. Но чтобы сыграть это каждую субботу, на неделю надо тренироваться или не нужно? Надо, надо тренироваться. Это, наверное, каждый. Год. Что я могу для себя подчеркнуть? И могу посоветовать братьям, находящимся в России, почему-то я говорю в России, потому что я сам из России. Хотя родился я здесь. У нас очень сложно в России внедрить музыку на служение, на собрание. Мы это в Ростове пытаемся. Это у нас, в принципе, и есть с 96-го года. Но не более того. Во всей остальной России музыки на служение нет. И это большое упущение. Это мое личное субъективное мнение. Вы можете со мной согласиться, а можете не согласиться. И вот я скажу, дорогие друзья, когда ты будешь Господа славить каждый день, когда ты Господа будешь славить каждую субботу также на музыкальном орудии, будет повышаться профессионализм. У нас очень много деток занимается музыкальной школе. Но так как они не востребованы в каждую субботу, эти детки забывают играть и забывают пить. Вот с моей стороны, у меня пожелание такое, в первую очередь, нам, россиянам, посмотреть на то, что происходит здесь, и сделать из этого вывод, чтобы все служило во славу Божию. Аминь. Меня зовут Иван, я живу в Кишине. Хочу вас, во-первых, поприветствовать всех миру и любовь Господа нашего Иисуса Христа. Благодарю Бога, что могу быть среди вас. И не только я, я вижу, что многие из Молдавии приехали. И это хорошо. Хочу сказать, братья, что вот эти музыкальные инструменты, которых мы сегодня видим, и многочисленных еще инструментов, которых мы не видим сегодня. Они были в израильском народе, может быть, наподобие таких. Но все вот это закончилось тем, что на Моисеевом седалище сели книжники и фарисеи. И написано так все, что велят они вам делать. Делайте по, по словам, что они говорят, делайте, а по делам их не делайте. И вот эти музыкальные инструменты со времени разрушения Иерусалима больше мы в церкви не видим. Если они, может быть, где-то возле храма, там где-то были, до разрушения храма, то после разрушения храма мы их больше не видим. А что мы видим? Мы видим гонение апостолов, видим гонение на христиан. Мы видим, как поют апостолы, И это называется духовное пение. То, что мы видим сегодня, это то было, что когда приносили детей малов при таком барабанном биении, или когда брат напоминал сегодня Даниил, когда заставляли поклоняться чужим богам. Если вы скажете, что это христианская конференция, я не знаю, если христиане есть тут, то есть мирские люди они скажут, что это христианское, вот эти ритмы. Но мы видим, что апостолы пели. Иисус Христос, мы видим, когда в последнюю очередь, когда уже Он совершил Пасху и поднялся с учениками в горы, откуда Его и взяли оттуда, то Он пел. Апостолы Павел и Сила, находясь в тюрьме, они пели. И дальше у меня приготовлены места описания, но невозможно открывать здесь читать. Да? Павел говорит, что там поступайте, как я вам преподал, или проповедовал. Находясь в кузе, пять раз был пробиваем камнями и так далее, он прошел через трудности большие. Вы, если вы в точности будете так исполнять, как мы вам проповедовали, как я трудился, то тогда вы будете на том истинном пути. Дорогие друзья, братья и сестры, я еще минуточку держу ваше внимание. Не думайте, что я враг ваш или кому-то. Я не хочу, чтобы в Церкви Божьей звучали ритмы, которые слышим сегодня, когда идем мимо разных дискотек, паров, свадеб, неверующих людей. Если и согласно на то церковь, чтобы была музыка какая-то в церкви, то она должна быть духовного плана, значения. Чтобы там душа верующего человека получила удовольствие. Не то, что пришел человек и говорит, да ничего у вас особенного нет, откуда я пришел, там то же самое было. Если есть, то оно должно быть как христианское, как духовное. А не такое, чтобы человек уже расшатался и послопал. Еще одно внимание хочу обратить на то. Кроме того, что нельзя этого допускать, нельзя финансировать. Слово «конференция», «проекты» и так далее, я много здесь услышал, это все позаимствовано у мирских людей. Это вот церкви Божьей мы не видим. Мы видим, что их гнали, и они не таскали за собой барабан. Они не таскали за собой арфы. Они своим умом и духом Пение. И это пение было духовным. Сегодня очень мало уже церквей, где сохранилось это, где это передалось. Но еще есть. Вот. Еще есть. Еще люди борются с этим, не допускают. Какое пение было на музыкальных инструментах несколько лет назад, и какой сегодня разница очень большая. А мы читаем посланник евреям, что Бог Иисус Христос вчера, сегодня и вовеки тоже. Спасибо вам за ваше мнение. Имеем такую проблему, что в те самые бары, клубы, где громкая музыка, яркий свет, идет огромное количество молодых людей. Ну а в церкви, не знаю, может быть я в где был, я не вижу того количества людей, хотя бы э, приближался который с десяток. Я не знаю, я, наверное, плохо знаю статистику нашей церкви, но мне кажется, что это так. Может быть, это и так, что музыка не место. То есть музыки нет места в нашем собрании, барабаны излишки, много света не надо, слишком радикально. где и как мы должны ставить нашего Господа? В общем, когда я пришла в церковь, я, ну, это для меня было тяжело слушать это пение, которое Такое ощущение, что вроде бы вы на похоронах, и кого-то хоронят. Это ваше первое впечатление? И дальше такое же тоже было впечатление. Когда поем, получается слово разделяется, а оно не должно разделяться, он как бы переносится. Вот, и я не понимала, о чем поется. Потом, когда я уже начала изучать больше слово Божье, я говорю конечно по библии уже смотрю эти слова потом какое-то время была э, дирижером ну и училась да, и пробовала и я пыталась ускорить это пение но никак не получилось вот и я хочу сказать что бога можно славить на любых инструментах потому что Тогда была мода на гусли, на ну, дудочки вот эти всякие. Сейчас у нас другие инструменты. Ну, давайте на гуслях будем славить. Тогда была мода так петь. Сейчас другая. Ну, я, конечно, против тяжелого рока. Вот. Но чтобы было людям интересно, то особенно молодежи. И чтобы она приходила, то нельзя забывать. Вот это что-то. Вы знаете, вот сейчас прозвучало несколько разных мыслей, причем диаметрально противоположных, и мне захотелось добавить. Когда сейчас обсуждается вопрос, какая должна звучать музыка, и прозвучало мнение, что вот такая не должна звучать, у меня возник очень простой вопрос. А какая должна звучать? Практически вопрос. То есть вот сцена, да, что должна звучать? Полностью солидарен с вами. И хочу поделиться своим жизненным профессиональным опытом. В ноябре 2015 года в городе Москва, в храме Христа Спасителя, состоялась премьера, большая премьера, благословения Церкви 12 священных псалмов. И это был мощнейший эксперимент. Я был сам лично очень удивлен тому, что э, этот вечер состоялся, внимание, в составе симфонического оркестра, хор Хри... Храма Христа Спасителя в количестве 40 человек и рок-состава. Это событие случилось. Вы можете набрать 12 священных псалмов и послушать. Это исторический факт. Ноябрь 2015 года. Уже несколько мнений тоже. И просто у меня есть свое мнение по этому поводу, то, что сказал брат Иван. То, что в церкви не было какое-то время музыки, то мое мнение, я думал об этом, и очень, очень точно даю четко отчет в том, что в нашей церкви не было музыки не потому, что она прекратилась после Иисуса Христа, а потому что наши прародители, вот у меня трое, наверное, продедушки с разных сторон. Жили во время гонения, и вот в то время печальное, они не имели просто возможности такой, чтобы прославлять Бога. Но и хотел сделать замечание по поводу того, что мы сейчас хлопаем. Я не, не называю это аплодированием, а хлопанием, потому что мы не понимаем, что мы делаем. Э -э смотрите, что. Вот в то время, в то тяжелое печальное время, когда... Наших прайцов убивали, люди пытались каким-то образом, как могли, они имели очень плохое образование, и вот так они пели. И сегодня назвать это забыванием, я бы воздержал.